वृंदाए तुलसी जायातम सुरतो पंगोर मम मंद मतिर्गति मत सर्व परम भोज श्री राधा मदन मोहन दिव्याद वृंदण्य कल्पद्रुमादा श्रीमत रत्नागर सिंहासनस्थो श्री राधा श्रील गोविंद देवो पृष्ठाल्यभिषेव्यमानो सम्रामी श्रीमन रासरासरम विवंशी वट तटस्थित कर्षण वेणुसुमनिर्गोपीशी गोपीनाथाय शेस्तुना वृंदाय तुलसी दिव्याय प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्यै नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे। First of all, I pay my millions and millions of Dandavat pranams to my beloved Guru Pad Padam Nitya Leela Krishna Vishnu Father Kutra Sat Brahman Swami Jagadguru Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. After that, all Guru Parampara, Abhin Guru Pad Padam Nitya Leela Krishna Vishnu Father Kutra Bhakti Vedant Vaman Goswami Maharaj and Nitya Leela Krishna Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Param Gurudev, Srila Prabhupada, all Vaishnavas and Vaishnavis, Nitya Leela Krishna, Srila Bhakti Vigyan Bharati Goswami Maharaj, Nitya Leela Krishna Tridandi Swami Bhakti Vedanta, Tirath Maharaj, Tridandi Swami Bhakti Vedanta, Pariprajak Maharaj, Tridandi Swami Bhakti Vedanta, Madhava Maharaj, Tridandi Swami Bhakti Vedanta, Bana Maharaj, Tridandi Swami Bhakti Vedanta, Shridhar Maharaj, Tridandi Swami Bhakti Vibhuti Bodhayan Maharaj, Srila Premanand Prabhu, and present Rupananga Prabhu. What was the Didi's name? Purnamasi. And Purnamasi Didi, they are very senior devotees. They have even for the Krishna consciousness, they have gone to jail here. Understand? And all of you, my Dandavat Pranam. Hare Krishna. Hare Krishna. Прабху предложил свои смиренные поклоны, миллионы своих поклонов всей нашей Рупанугу Гуруварги, нашему духовному учителю Нитья Лила Правиштхану Вишнупада, Штотарашата, Шишимад Бхактивиданта Нараян Госвами Махараджа, потом всем вайшнавам, которых он назвал, перечислил. Он предложил поклоны Рупануги и Пурнамаси, потому что они старшие вайшнавы, и они испытали многое на своем. И он предложил все поклоны всем присутствующим вайшнавам. So actually we want that we will increase by one way or the other, we will increase our ruchi in Harinam. Мы хотим тем или иным способом усилить, увеличить наш ручи, наш вкус к повторению святому имени. Because it is the most important thing in our lives. Because what the seva we are doing, what the donations we are giving, what else we are doing, that is just to increase the ruchi in Harinam. Потому что все остальное, все, что мы делаем, какую-то севу совершаем или какие-то пожертвования мы делаем, все это мы делаем для того, чтобы усилить наш ручи, то есть вкус к повторению святого имени. So just 2-3 days back, it was disappearance day of Namacharya Srila Haridas Thakur. 3 дня назад был день ухода Намачарьи Шрила Харидаса Thakura. So if we want the ruchi in Harinam, then we have to glorify the Namacharya Srila Haridas Thakur. Если мы хотим иметь ручи, вкус к Харинаму, к повторению святого имени, то мы должны прославлять Ачарью, повторение святого имени Харидаса Thakura. We will try to do some Gun Kirtan of Namacharya Haridas Thakur. So Haridas Thakur took birth in Muslim family. Харидас Thakura родился в мусульманской семье.
present in Bangladesh. That place is now in Bangladesh because before it was the India. Сейчас это место называется Бангладеш, но раньше это была территория Индии. So, in fact, when Brahmaji committed offense at the lotus feet of the Krishna, because when Krishna was doing his pastimes in Vrindavan, at that time, one time he when killed the this Asura, one Asura, his name was Aghasur, that snake. Understanding? So the Dutas of Brahmaji, his messengers, told him that he is all powerful, Krishna. Understanding? So he killed one this. So Brahmaji came and seeing all this, but he just become doubtful whether he is my that Prabhu or he is something else. Understand? Because towards our Guru Varga, if we will lose our faith, then problem will happen definitely. It has happened. Итак, во время Брахма Вимохана Лилы, когда Брахма был сбит с толку во время игр Кришны, Кришна это его господин, это его Господь или нет, в тот момент, когда Кришна убил огромного демона Агасуру, и один из посланников Брахмы, он пришел, ему рассказал всю эту историю, Брахма явился на земле и посмотрел на Агасуру, посмотрел на Кришну, и его взяли, он усомнился, он подумал, это мой Господь или нет, что-то он засомневался, в общем. И это очень плохо, когда такие сомнения возникают у нас по отношению к гуру. Оскорбление. So materially you can be at very highest post even, but if you will lose your faith in Guru Varga, in Guru Vaishnavas, then definitely problem will happen, and it has happened even to the Indra. You know this, that Indra once he was sitting in his assembly, and Brihaspati, his Gurudeva came, and he was so because the demi girls, they are dancing and he's enjoying and he's sitting on the throne, and he thought that they was coming, he damn care for it. He didn't came down and to go to the Gurudev and pay downward. Understand? Итак, в материальном мире или в материальном мире вы можете занимать очень высокую позицию, но если у вас ослабла вера в вашего духовного учителя, то это может обернуться очень большими неприятностями, как, например, это случилось однажды с Индрой, когда было большое собрание, и Индра сидела у себя на троне в зале собраний, и Апсары, и Гандхарвы все танцевали и пели, и в этот момент вошел Брихаспати, и Брихаспати это духовный учитель Индры, и Индра, он как бы увидел, ну вот мой пришел Гурудев, но он не встал, не выразил ему почтения. So, Gurudev seeing his that mood, immediately he came back. Because Guru is coming to us, Vaishnavas are coming to us for our auspiciousness, for our good, for our betterment. And if damn care for them, why they will come? И когда Брихаспати увидел отношение Индры, он развернулся и ушел, потому что зачем Гуру приходит? Гуру приходит для нашего блага. И если мы не хотим этого блага, тогда что? Он не видит, он видит, что мы не хотим блага, и он уходит. Understanding? So even Indra cannot be spared. What to speak about? That is another story. We are not going to that side because we have to discuss something else. Да, но это другая история, мы не будем сейчас ее обсуждать, потому что мы сейчас будем обсуждать кое-что другое. So, Brahmaji, when he thought that let me check, he was with their sakhas and with the cops. И Брахма подумал, ну проверю-ка я его. Кришна был со своими друзьями, сакхами, гопами. So he just stole the calves from there. И он похитил всех телят у них, увел их. Then sakhas are saying, where are calves? Where are calves? И друзья Кришны, они ходили и искали, где наши телята? Krishna is saying, the other side, that you people wait, I am going to see.
where are cows? А Кришна им сказал, вы подождите, я пойду поищу их. And Krishna is going searching here and there in Vrindavan forest. And meanwhile, Brahmaji took his sakhas also. И пока Кришна ходил, искал телят, в этот момент Брахма усыпил и похитил мальчиков, друзей Кришны. So, then he did his work and Brahmaji went back. И потом после этого Брахма отправился к себе домой. So here, what now Krishna will do? He is searching and searching. Not calves are he is getting, and then coming back he is saying sakhas are not there. И Кришна ходил, искал, так теляту не нашел, и когда вернулся, смотрит, и его друзей тоже нет, они тоже пропали. Then Krishna is doing little bit dhyan. What happened with? Where they gone? And then he said, "Oh, Brahma, this is your work. You are going to just cheat me." Okay. И тогда Кришна чуть-чуть подумал и такой, Брахма, это твоих рук дело, ну, ты решил меня тут обмануть, ну ладно. And the other side, because it is no evening, and if the mothers will not get the sakhas, their children, their sons, and if the cows will not get their calves, then what will happen? Then Krishna immediately from his eternal body is just manifested all the sakhas and all the calves. As it is, as this is the here you can see that they are as it is, no difference. What color, what the sakhas, what type of the sticks in the hand they are having, the same sticks, the same wood, the same color, the same here, the same, exactly the true copies of the sakhas. И дело было к вечеру уже, и Кришна подумал, ну, нам пора возвращаться, и если, что будет, если мы не вернемся, если матери не дождутся своих детей, если коровы не дождутся своих телят, они все будут очень переживать, волноваться. И тогда Кришна в то же самое мгновение из своего божественного тела проявил всех своих друзей, всех телят, именно точную копию их. У каждого была точно такая же палка, которая была у того Сакхи. Прическа, волосы, цвет тела, все было одинаковое, точные копии. So, they now because behind this Krishna what doing it is in Chaitanya Charitamrita, ek karya Prabhu kare karya panshat. Prabhu is doing one work, but it is interconnected with the 5-7 works. Means he going to fulfill one desire, but so many people are benefited by his work, because that is his working is the divine working. That is not like us. И божественные деяния, они такие необычные, что когда Господь хочет удовлетворить желание, чье-то одно желание, Он таким образом еще одаривает благом еще много других живых существ. То есть его одно дело, оно удовлетворяет, решает сразу несколько дел. So, meanwhile, what happened? Gargacharya is saying, no, the mothers are loving much more. Before they were having the love for Krishna much more than their own sons. Understanding? Because they are giving some prasad to their sons. Understanding? And separately they are giving for Krishna too. Understanding? So they were having more attachment to the Krishna than their son. But no, it becomes equal. Because everywhere is Krishna. In the Sakhas, no Krishna is there. Understanding? И Гаргамуни, Гаргачарья, который присутствовал во Вриндаване, он вдруг внезапно заметил, что матери, они стали уделять больше внимания своим детям. Они стали уделять им столько же внимания своим детям, сколько и Кришне. Потому что до этого он видел, он замечал, что матери всегда чуть-чуть давали своим детям, допустим, прасада, и большую часть они отдавали Кришне. Они какие-то подарки дарили детям своим, и еще больше подарков они дарили Кришне. Но сейчас Гаргачарья заметил, что матери стали относиться одинаково и к своим детям, и к Кришне. So Gargacharya is saying all the Brajvasis, no, this year is very auspicious year. This year
all your daughters you should marry to the Sakha. Understand? Because this time, if your girls will be married, they will be never having any problem in their family lives. И Гаргачарья, он таким образом, он все понял, и он всем сказал Браджаваси, что «О, Браджаваси, сейчас очень благоприятный год, и в этот год вы все должны поженить своих дочерей на своих сыновьях на их дочерях, потому что те, кто поженятся в этот год, кто обручится в этот год, они никогда в жизни не разойдутся». So damn care for it. Age is less, age is more. You just get married with you select the sakhas and according to that. Не обращайте внимания, кому-то там много лет, кому-то мало. Вы сейчас выбирайте всех друг друга и сватайтесь и женитесь. So all the Brajavasis girls are married to the all sakhas. И все Браджабаси, девочки Браджабаси вышли замуж за мальчиков Браджабаси. Обручились. So people are saying that no, he did he played his ras times with the wives of the other. Oh, no wives of the other. He married at the time because sakhas were no in the cave of the Brahmaji, and Krishna married everyone because Krishna is in the form of the sakhas at the time. That is why he performed the ras leela with his own gopis. He didn't perform the ras leela with anybody else. We will see that about И многие говорят, что о, что этот Кришна, он с чужими женами там танец расу танцевал. Но нет, на самом деле в этот год Кришна женился на всех гопи. И он танцевал со своими женами тогда. Когда был танец раса, это все, они его были жены, потому что именно в этот год в телах этих мальчиков он находился, он был этими мальчиками, он вышел, он женился на всех этих девочках. Because Braj Gopis actually have performed the Kartik Katyani Vrat, and there they have prayed there that Katyayani Mahamaya Yogamaya Nideshwari Nanda Gopal Sutam Devi Pati Me Kurute Nama, that hey Katyani Yogamaya, you just do kirpa upon us, and that we will get the Krishna as our husbands. Small girls. Эти девочки, они еще до того, как их поженили на всех этих Браджабаси мальчиках, они еще до этого они совершали Катияни Врату, и они молились: «О, Катияни, пожалуйста, сделай так, чтобы Кришна был моим мужем». So he fulfilled their desire. И таким образом он удовлетворил их желание. Mothers are saying that if Krishna would be our son, then we would have feeded our breast milk to him by our full desire. Understanding? So he became the sons, because in Sakha, no, Krishna is there, himself there. А все женщины, все матери во Врадже, они все время думали: о, если бы Кришна только мог бы быть моим сыном, я бы кормила его молоком из своей собственной груди. И таким образом Кришна удовлетворил и их желание. You have seen the Krishna sometime going and taking the order of the cows and little milk taking. But then cows are thinking that he is taking little milk. Just how much milk will come in his mouth? Small guy. Understand? But if he would be in our calf, then we would have given the full milk to him. Then he become the calves, and the calves took the milk as much as they want. И коровы, они думали: вот Кришна ходит и так вот чуть-чуть из нашего вымени, так молочка так попьет чуть-чуть, несколько капель. А если бы он был нашим теленком, мы бы его полностью, все бы ему молоко наше отдали, накормили бы. И вот Кришна стал их телятами, и теперь они могли кормить его своим молоком полностью. So nobody came to know. Mother didn't came to know that these sakhas are not their sons. The cows unable to know that these are not their cows, Krishna himself. Understanding? Till 1 year, nobody is understanding what is what. И в течение целого года никто не мог понять, никто не подозревал даже, что это не их сыновья, что это Кришна в образе их сыновей. И коровы, естественно, не имели никакого понятия, что это не их телята, а Кришна. Целый год никто не имел представления об этом. But at the completing of 1 year, one day, the Balram Prabhu, even Balram himself, he is unable to know. Balram Prabhu is sitting. Cows are coming from the forest. Here calves are here. Calves are separate and cows are separate. And then the cows are coming and going to the old calves, not the new one.
because mothers or the cows are going to the new cup. Yeah. Understanding? But they are going to the old 1 year old cup. Yes. They are going to and feeding the breast milk to them. И Then he Баларам, become bewildered. What happened? и Баларама тоже, его не было в тот день, и он поэтому тоже не знал, что происходит, но он начал подозревать, он сидел и смотрит, что коровы, они в этот год родили новых телят, и когда телят и коров на выпас отправляют и разлучают, то прошлогодние телята, которые были Кришной, они в одну сторону шли, новые телята, которые родились в этот год, шли в другую сторону, и коровы бежали за старыми телятами, за прошлогодними, а хотя по логике они должны бежать за новыми и поить их молоком, но Баларама смотрел и видел, что коровы бегут за старыми, за прошлогодними телятами, и он начал что-то подозревать. Then he is saying to Krishna, hey Kana, hey, what is this here? Because he is doing little bit dhyan and what has happened? Why this is happening? This is unusual. This is not usual thing. Yeah. Then he says, Krishna, what is this? Oh, Dada, just wait for some time because I am going to give the tithe to Brahma because he has done something wrong and so I am going to tithe him. So be quiet for some more days, then it will come in front of you everything. И тогда Баларама обратился к Кришне и говорит, о, Каная, что происходит? Ну-ка, объясни мне, я подозреваю, это твоих рук дело. И Кришна говорит, эй, да, пожалуйста, тише, ничего не говори никому. Я, говорит, просто тут хочу преподать урок Брахме, он тут нашалил, и я ему хочу преподать урок. Скоро год закончится, и все будет как прежде, все станет на свои места. Listen. So, no, it is about to complete 1 year, and meanwhile, Brahmaji from there, he went to his abode, understanding? And he is going there on his gate, and the gate men are not allowing him to enter. Understanding? И в течение этого всего года Брахма возвращался на свою планету Сатьялоку, как раз на Земле год прошел, и когда он приблизился к воротам своего дворца, охранники его не пустили. И он такой, что происходит? And the Brahma is asking to the king, hey, what the hell you are doing? You will not allow me to go. Who you are? I am Brahma. Oh, there are so many Brahmas just wandering here and there. И тогда I am your Prabhu. Our Prabhu is sitting on the Singhasan inside. From where you Prabhu came? You just duplicate Brahma has come, we will just beat you. They are taking their sticks to just beat the Brahma. Brahmaji get bewildered. What happened? И как тогда привратники, он говорит, что вы меня не пускаете, я ваш прабу. Они говорят, да, брахмы тут ходят всякие, туда-сюда, разные всякие брахмы. Он говорит, что вы несете, я ваш прабу, я ваш господин. Они говорят, не, наш господин, вон он, сидит во дворце на асане, а ты какой-то мошенник, какой-то импостер, значит, тут перевоплотился в брахму, давай проваливай отсюда, а то мы тебе сейчас по спине палками будем. Because before Brahmaji, he has already reached there. Because Brahmaji on the way. Because Krishna's his gati. Understanding? I'm not getting the English word. Yeah. Means he meet more because Brahmaji is having this swan. His plane is swan, and Krishna's plane is the Garuda, the eagle. So eagle is going toward the 10 times, 100 times more speed than the speed of the swan. Yeah. So he already there, and he is going in the shape of Brahma there because he can take any shape. He himself is everything. Yeah. He is the source. So he is going to that gate and saying, "Hey, I have heard that some duplicate Brahmas are wandering here and there. Somebody will come. You just chastise them. Stop. And that is why I am going inside. I am having some important work, and you don't allow anybody to. And then Brahmaji going there, and they are very angry with him. Understanding? Again and again he said, "What you have gone mad? What happened? No. Then he is doing some dhyan. What happened? И что произошло? Then he is saying, oh, I have done a very great mistake. Let me That me,
Yeah. Итак, что произошло? Значит, дело в том, что Кришна, перед тем, как Брахма только начал отправляться с земли, Кришна еще раньше, впервые, быстрее него, опережая его, прибыл на Сатья-Локу, потому что, как он смог это сделать? Потому что Кришна путешествует на Гаруде. Гаруда это орел, а Брахма путешествует на лебеде. А орел может лететь в 100 тысяч раз быстрее скорости, чем лебедь. И поэтому Кришна гораздо быстрее оказался во дворце Брахмы, принял образ Брахмы, потому что он есть все, он может принять любой образ. И пришел к охранникам и говорит, тут ходят всякие разные позеры, которые выдают себя за Брахму, которые выдают себя за меня, поэтому я пошел во дворец, у меня очень важное дело, а сейчас, если придет какой-нибудь позер, то вы его прогоните, поругайте и побейте. И как раз это и произошло, Брахма явился, и он думает, что происходит, мои собственные охранники меня не пускают. Он все стал размышлять, и он понял, я, кажется, совершил оскорбление. He tried to by force entering, and they told that we will break your legs if you. И он даже пытался силой пройти через охранников, но они были гораздо сильнее его и сказали, мы тебе сейчас ноги поломаем. Then he is saying, oh, I have done a great mistake. Then he came Тогда он back понял, что он совершил великую Then he came ошибку back. и вернулся обратно на to землю, Vrindavan во Вриндаван. and going to Krishna just praying. He has done a lot of stuti. You can see in the Brahma Samhita. И он This type was a stuti А. is not in any grantha maybe. How he has praised Sri Krishna there. Understanding? И Because он he thought that I have done a great mistake. Because I doubted my Prabhu. I doubted the Krishna. So this is great. And he is praying and praying to him. И вот в Шримад Бхагаватам есть эти стути, молитвы, которые Брахма произносит в качестве извинения, он прославляет Кришну. She's here. So, да, и он произносит эти стути. И этих стутий их нету вообще нигде. Они только в Шримад Бхагаватам находятся, где сам Господь Брахма восхваляет Кришну, и их вообще больше нигде нету. Только в Шримад Бхагаватам они есть. Understanding? See, he did a lot of stuti, but Krishna is not seeing towards him. Understanding? He didn't give any response that whether he is happy or not happy by his that so much praise. He is not seeing towards him. Но Кришна, он просто стоял такой и даже не смотрел на Брахму. И Брахма восхвалял его, прославлял его, возносил эти стути. И не мог понять, Кришна доволен, недоволен, слышит он его, не слышит, видит он его или не видит вообще. Кришна просто стоял и смотрел в другую сторону. So Brahmaji is very upset that if his boss is not happy, because Brahmaji is not ordinary man, he is the creator, and he is the owner of this Brahmanda. Understanding? But if his boss will not be happy, it is the administrator. If boss will not be happy, then big problem. So he went to Navadip. И Брахма, он был в большом замешательстве, он видел, что его господин недоволен, и Брахма, он что? Он владеет всей вселенной, он администратор в этой вселенной, и если босс, хозяин, начальник недоволен, администратор, что должен делать? Он будет очень несчастлив из-за этого, и поэтому Брахма отправился в Навадвипу. So he did a lot of austerity in Navadip. И там он совершал очень много аскез. Because he аскез. knows that Chaitanya Mahaprabhu is much more merciful. Потому что Брахма Брахма знал о Господе Чайтанье Махапрабху, и Брахма знал, что Господь Чайтанья более милостивый, чем Кришна, и он стал совершать аскезы в Навадвипе и ждать Господа Чайтанью. Then Mahaprabhu, you know that he so merciful is he. So he appeared in front of him, and then Brahmaji told that Prabhu, you made me Brahma, that is why I did such a biggest blunder, such biggest mistake. So please now give me the birth in the low caste family, so that ego will not be in my mind. Yeah. Because I was thinking, I am Brahma, I can do. I tested you there. I tried to test you. But if I will be in the low caste, that thing will remain in my mind. I will not do that mistake again. И, короче, в результате этих аскез в Навадвипе перед Брахмой явился Господь Чайтанья,
и Брахма ему говорит: о, мой Господь, я совершил такую ошибку большую совершил. Пожалуйста, сделай так, чтобы я родился в Навадвипе, в какой-нибудь очень низшей, в семье какой-нибудь самой низшей касты, чтобы у меня не было этого абхимана, этого умонастроения, что я Брахма, Господь Вселенной, чтобы я мог находиться в очень смиренном состоянии. Understand? So, when Mahaprabhu going to appear, before that, Haridas Thakur took birth in a Muslim family. И перед тем, как Господь Чайтанья явился на землю, Брахма родился в мусульманской семье, как Харидас Тхакур. So, since very birth, he is just chanting the Harinam. И с самого Hare Krishna рождения он mantra. просто повторял Харинам, Хари Кришна Махамантру. But all the people, especially in the Muslims, they are very unhappy. He will spoil everything. He is taken the birth in Muslim family and he is chanting the name of the Hindus. How it come? И все мусульмане, и все его окружение, в его семье, все были очень несчастливы из-за этого, они возмущались. Как это так? Он родился в семье, мусульманской семье, и повторяет имя хинду, бога какого-то. So they went to the Qazi and they just complained there that being Muslim, he is chanting the name of the Hindus, he will spoil all the Muslims there. Because all will chant the Hindus' name, then what will happen? What will happen with the Islam? Understanding? So И они- they complained И against он так повторял святое имя, что все мусульмане привлекались и тоже повторяли святое имя, и тогда другие мусульмане пришли к Кази, правителю, и сказали, что, мол, посмотри на этого недостойного мусульманина, что он делает? Он повторяет имя индийского бога, и так повторяет, что все остальные мусульмане тоже начинают повторять его имя. И что станет с исламом тогда? Ты должен что-то предпринять. And Qazi immediately called for him. Bring him. I will just И teach Кази him a lesson. сказал, немедленно приведите его ко мне, я преподам ему урок. And then he came, Haridas Thakur came and Qazi is asking, you have by your good fortune, by your good luck, you have been given birth in the Muslim family, you are so lucky. And why you are doing all this nonsense in chanting the name of the Hindus? Who has washed your brain? И Кази ему говорит, посмотри, как тебе повезло, у тебя такая большая удача, ты родился в мусульманской семье, и что ты, чем ты занимаешься? Я говорю, ерундой, ходишь, повторяешь имя какого-то индийского бога. So then they tried their best, but Haridas Thakur said, no, I cannot leave it. If I will leave even Harinam, but Harinam is such a thing, it will not leave me. И тогда Харидас Такур ему сказал, я не могу оставить, даже я пробовал перестать повторять, но Харинам не оставляет меня. Я его оставлял, но он меня не оставляет. So then Qazi is saying, his brain, somebody has washed his brain and he need little bit chastisement. И тогда Кази подумал, кто-то промыл ему мозги, надо его как следует поругать. Take him in 22 bazaar, beat him as much as possible. And till the time he will not leave Harinam, go on beating. И Кази сказал, ну тогда возьмите этого негодяя и отведите на 22 площади, и на каждой площади избивайте его палками. И бейте его до тех пор на каждой из площадей, пока он не перестанет повторять Харинам. So then their people took the Haridas Thakur and they start beating. In one bazaar, two bazaar. Before this type of sentence was given to the criminals. Understand? Who was stealing, who are adopting somebody's girl, or like the big crimes were doing. But somebody is dying in one bazaar beating, somebody dies in two bazaar, some up to 3 bazaar. Nobody went to the 4th bazaar. Before dying, they were beating in such a way, and in the whole bazaar, so that the people will take the lesson that if you will do like this, then he ordered for the Haridas Thakur in 22 bazaar, all the people will see that who will chant Harinam, this type of position and sentence will be given to him. И дело в том, что в то время такой вид наказания, избивания на площади палками, это наказание предназначалось для очень серьезных преступников, которые кого-то убили, ограбили, совершили какое-то очень серьезное преступление.
И поэтому было такое наказание, такого человека отправляли на площади, вот эти по очереди, чтобы все люди видели, что с тобой будет, если ты будешь совершать такое преступление. Тебя будут избивать на площади палками. И большинство преступников не доходили даже до второй площади. То есть его избивали на одной площади, рынке таком, да. И если кто-то мог, его доводили до второй площади, там избивали. И редко кто доходил до третьей, а до четвертой вообще никто никогда не доходил. Ни один преступник не доживал до четвертой площади. So in 22 Bazar they beat him, and they are saying him that leave Harinam, leave Harinam, leave Harinam. И они избивали его на каждой площади и говорили: прекрати повторять Харинам, прекрати повторять Харинам. И они его сбивали и избивали на 22 площадях. And then Haridas Thakur is saying, Khand Khand yadi hoye de jai yadi pran, tathapi badane na chhadi bo Harinam. If you are saying to leave me Harinam, if you will cut my body into the small pieces, every piece will chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare И тогда он Hare сказал, Rama. Харидас Такур сказал своим мучителям, он сказал, они ему говорят: прекрати повторять святое имя, прекрати повторять Харинам. И он им сказал, что даже если вы меня будете избивать, возьмете мое тело и разрежете на маленькие-маленькие кусочки, каждый кусочек будет повторять Харе Кришна, Харе Кришна. So 22 Bazar completed, but Haridas Thakur is as it is. И вот 22 площади уже закончились, а Харидас Такур как был, так Then повторяет. they sat and started weeping, crying and crying for their family, for their wives, for their husband, for their children. Understanding? Ki no, Qazi will actually cut our throat, no. А. We will be И killed. его What палачи, will happen with исполнители, our children? его исполнители, And you will not die, and we are, because their hands and their arms are not working. А. Because the whole day they beat and They beat were and nothing exhausted. happened. This is the specialty of Harinam. Who will chant Harinam? You can see. Is this possible? That so many people are beating and beating, but by the power of Harinam, nothing is happening. И его мучители, эти палачи, они в этот момент они просто сели на землю и стали рыдать. У них не было сил, у них руки уже не работали просто, и они боялись за свои семьи, за своих жен, за своих детей. Они сказали Харидасу: пожалуйста, перестань повторять святое имя, иначе Кази отрежет головы нашим женам, нашим детям. Он нам всем отрежет головы, если ты не перестанешь повторять Харинам, если мы не можем исполнить его приказания. No. И вот эта сила Харинама, вы видите, что тот, кто повторяет Харинам, с ним ничего не происходит, с ним, ему ничто не страшно, ему нечего бояться. So Haridas Thakur is asking, why you are crying, man? Why you people are crying? Харидас говорит: почему вы плачете? Перестаньте плакать. Then they are saying, Prabhu, we are unable to kill you. Understand? This was the order of the Qazi, but we feared, so he will kill us now. И они, палачи, сказали: ты видишь, мы не можем тебя убить, и это был приказ Кази, и теперь Кази убьет нас. Oh, for me, you will be in problem. No problem. You just wait. Then he did his dhyan, he entered into the trance, and he fell down like Danda. И он сказал: что из-за меня у вас будут такие проблемы, вы пострадаете. И тогда он сказал: хорошо, подождите. Он сел, вошел в транс, в медитацию, сосредоточился и вышел из тела, и его тело мертвым упало на землю. Then they are checking. И они стали проверять, Then they are saying that дышит, не is dead, дышит, no? сердце бьется, не They бьется. took to the Qazi, they become very, very happy, they have done their work. И они побежали к Кази очень счастливые, что мы выполнили свою работу. So, no, Qazi, they are, all other mullahs also, they have get together there. Understanding? They met there. All means Qazi is there, so other mullahs are also there. Мулла Кейн. Yeah. И And they are saying that he has to be cremated in the Kabristan. Understand? You know the Kabristan? Кабрастан. So, The place of cremation. yeah, place of cremation. Understand? So he told that no, he should be cremated, and the mullahs are saying that no, how you are going to cremate him in Kabristan? Then he will go to the Haywan. Understanding? You go and throw him in the river. Yeah. Understanding? So that he will go to hell. And they are going
and putting into the Ganges. И тогда Кази стал спрашивать, пришли муллы, мулла пришел один, пришел другой мулла, и Кази говорит, что делать с его телом? Мы должны его кремировать в Кабрастан. Кабрастан это место, где кремируют тела. И мулла сказал, один мулла сказал, нет, нет, какой? Если мы его кремируем, то тогда он в рай отправится, на райский, ну в рай, да? А бросьте его тело в реку, пусть он в ад отправляется. И тогда все взяли его тело и бросили его в реку. So, but he Gangu, da? he did not die. He was in trance, and he came in Shantipur, and he stand up and Hare Krishna, Hare Krishna. Но что произошло? Дело было в том, что на самом деле Харидас Такур, он просто находился в трансе, и его тело оказалось мертвым. И его тело доплыло до Шантипура, и когда оно приплыло в Шантипур, он вышел из транса, вышел на берег, и опять пошел и повторял Харе Кришна, Харе Кришна. So no, there he met also with Advaita Acharya Prabhu. He told him to prepare there one kutir. Kutir at that time, there was one cave. He was living in that cave. Cave means? Cave. Окей, cave. Understand? И дело в том, что и он пришел в Шантипур, пришел к Адвайте Ачарье и говорит, мне нужен кутир, организуй мне какой-то кутир. И Адвайта Ачарья ему организовал пещерку такую, и он жил в этой пещере. So there he is no chanting because he started in Delhi. He was doing the 3 lakh Harinam. 3 lakh. И каждый день он повторял 3 лакха, то есть 192 круга святого имени. So So there ему he некогда было was doing заниматься. this Harinam as well as he was saying the Harikatha daily. And people, the nearby people, they are coming one by one. So many people are hearing Harikatha. Daily they are present there like you people are sitting here. Hearing Harikatha in that queue. People are coming, the people around But he the chanted, village people. he chanted 3 lakhs every day. When did he have time to? No, he was preparing So the he time was- for Harikatha. he was Yes. giving Harikatha. Yeah. То есть и у него еще было время между повторением этих 3 лакха Харинама, еще у него было время давать Харикатху, и много-много людей приходило к этой пещере слушать его Харикатху. Many people coming. And in that cave, they are feeling something, some burning in the body. Warning? What is it? Burning. The Burning. body is there sitting and body is burning. И они чувствовали, что из этой пещеры, возле этой пещеры и внутри этой пещеры, когда они слушали Харикатху, какой-то жар был в теле, они ощущали жар в теле. Then they are saying to Haridas Thakur, because he is all the time he was in chanting and doing Thakur Seva, so he is not experiencing something is happening. But the people they are experiencing that something. А Харидас Тхакур, он не ощущал этого всего, потому что он был погружен в повторение святого имени, служение Тхакурджи, а люди, которые приходили туда к нему, они испытывали этот жар. Then they are saying, Prabhu, we have to change this place. Understanding? Otherwise, we are unable to, from tomorrow, we will be unable to come to hear И Harikatha. они ему сказали, что Прабху, надо поменять твое место обитания, потому что с завтрашнего дня мы уже совсем не сможем приходить, очень жарко. Understand? So then he is saying to you, stay, just let me see what is there. Then he is saying from sitting there, from where he was, from that Vyasasana, he is saying, hey Mahapurusha, who you are? You can go from here or not. If you will not go, then I have to leave this place. Oh, okay. Understand? So he addressed to He the addressed cave, to to that cave. in the cave to that side. From where okay. Where that burning cave. Coming. И тогда Харидас Тхакур, он говорит, сейчас подождите, и прямо с того места, где он находился, сидел, он повернулся к пещере и обратился туда, в пещеру, он сказал, о Махапуруша, кто ты там есть? Ты можешь уйти из этого места? Если не можешь, тогда я уйду. Either I have to go or you have to go. Да, или ты уходи, или я уйду. Then in front of all people, all the devotees who are listening the Harikatha, in front of them, one snake, big snake, came from that cave side and going in front of them. Or that, but no, you should not leave. You are doing something good to the people. I will leave this place. И тогда, в этот момент, перед всеми людьми из этой пещеры появилась гигантская змея, и она проползла мимо всех людей,
и как бы она сказала, что нет, ты не уходи, ты делаешь добро этим всем людям, а я уйду. И она уползла. So from there, he was also going to the Raghunath Das Goswami's residence, because his father and his uncle was there, and they are also sometime doing some dharma sabha. Understand? Uncle and father of whom? Raghunath Das Goswami. Yes. Understand? So Haridas Thakur came to them. Haridas Thakur, they were having one Kul Guru. They were having. He was having link with the Haridas Thakur when With he his family. Yeah. So sometime they were doing some dharma sabha, some harikatha, and they were calling also the Haridas Thakur to that. И в доме Рагунаты Дас Госвами его отец и его дядя, они были каким-то образом связаны с семейным гуру Харидаса Такура. But Haridas Thakur was from Muslim family. What kind of guru he has? I am not saying. I am saying the Kul Guru of the Raghunath Das Goswami's family. Kulu Guru of Raghunath Das So Goswami. he heard about the Haridas Thakur, so he was coming to him, So- and he was attached to him Okay. little bit, and he was bringing, because he was their Kul Guru. Yeah. So they were very Kulu Guru rich. was on that sub. They were very rich. They were doing sometimes Yeah. big Okay. dharma sabha. So he was also called there sometime. Okay. The Haridas Thakur. Итак, этот Кулу Гуру, этот семейный гуру Рагунат Госвами, его семьи, он был связан с Харидасом Такуром, и он приглашал его в дом Рагунатхи Госвами на такие собрания, чтобы он приходил там и присутствовал с ними. So Потому что семья Рагунат Госвами была очень богатая. one time they were doing one dharma sabha, and at that time the people told the Haridas Thakur to glorify the Harinam. И вот в одной из таких религиозных собраний, Дхарма Саба, люди попросили Харидаса Такура прославить, to glorify what? Harinam. Харинам, прославить Харинам, святое имя. So Haridas Thakur is saying that Harinam is all powerful. И Харидас Такур сказал, что Харинам, имя, святое имя Господа, оно You всемогущее. can get the mukti by nama bhas even. Вы What to можете, speak of the Shuddhanam? вы можете обрести освобождение из материального мира, просто повторив Шудханам, Нама Абхаз. А что говорить о Шудханаме? And there was one Brahmana, and he is telling, hey, he has gone mad for mukti. The people are they are doing a lot of tapasya, big rishis and munis, and they are not getting mukti. And he is saying that by nama bhas one can get the mukti. И там присутствовал один брахма, он услышал, говорит, что эти риши, муни, все великие, они совершают такие суровые аскезы, тапасии там многолетние, и они не могут обрести мукти, а он говорит, что просто нама абхаз ты повторишь и мукти обретешь. He is completely wrong. Он What the вообще hell не he is прав. saying? He don't know the shastras. Он вообще шастры даже не знает. And he is criticizing the Haridas Thakur. И он начал критиковать Харидас Такура. And he is telling that he is completely, I will prove it. He is completely wrong. And if he will be, I can prove it. If I will be right, I will cut his nose. And if he will be right, then he will cut my nose. See, he is saying so many nonsense things И there. этот браман, он стал говорить такую ахинею, что, мол, я докажу, что ты не прав, я вот покажу тебе священных писаний, и если я докажу, что я прав, я отрежу тебе нос. А если ты докажешь, что я не прав, ты отрежешь мне нос. So many people were there and they become very angry. with И that все Brahmana. люди там Eh? находились, They они стали don't очень know the glories разозлились. of Haridas Thakur. Haridas Thakur is exactly Bhakta. Understand? Они стали ругать его, говорят, ты говоришь, Not ты an что, ты не ordinary знаешь man. Харидаса This Такура? criticizes, Это everybody возвышенный. become unhappy. Все And стали also разозлились. the parents of the father and uncle of the Raghunath Das Goswami, they also become very unhappy. And they told this Brahmana, you just get out this time from our home and never come back. We will never call you. И даже отец Рагунатхи Дас Госвами и его дядя, они тоже очень расстроились, и они сказали этому браману, убирайся из нашего дома и больше не возвращайся никогда. Because we should do that. If this type of assembly, somebody is coming and criticizing Vaishnavas or Bhagwan, we should be angry there. We should not be Vaishnavas. No, like we cannot say anything. No, be strong there. Why?
Understanding? Never hear the Vaishnu Ninda. Criticizing the Vaishnavas or criticizing Bhagwan. There we should be very strong. Understanding? Otherwise, then we will be also commit that offense. И это на самом деле пример очень для нас, что мы никогда не должны слушать Вайшнава Нинду, оскорбления вайшнавов. Мы не должны быть такие вежливые, очень послушные. Да, не говорите так. Мы должны проявлять свой гнев в таких случаях и немедленно уходить из этого места или прогонять такого человека. Understanding? So then he was driven out from there. You go from here and never come И back. они ему сказали: убирайся и не возвращайся. And it was seen after 3 days, his nose become to rotten, and just it is just Leper. yeah. Leper. He got leper. Yeah. И через 3 Leprosy, дня у него... that is just and it remained totally. И через 3 дня он заболел проказой. Через 3 дня... Because he has committed the Vaishnava offense. Через 3 дня этот брахман заболел проказой, и у него сгнил нос. Все потому, что он совершал вайшнава апаратху, совершил оскорбление вайшнава. Yeah. So, because the Raghunath Das Goswami, why he was so exalted Vaishnava and he became the one of the prominent in the 6th Goswami? Because due to he came from very childhood, he got the association of Haridas Thakur. Because Haridas Thakur was going at their residence since he was very small child. Да, Рагунат Дас Госвами, он такой возвышенный. Почему? Потому что он с самого раннего детства, с самых малых лет он имел возможность общаться с такой возвышенной личностью, как Харидас Тхакур. Потому что он приходил к ним домой. Later he got the mercy of the Nityananda Prabhu as well as Mahaprabhu. И потом Харидас Тхакур, и потом потом before. Raghunath After Das that Goswami. Nityananda Prabhu did Kirpan. After that he got the Raghunath Das Goswami so many times also went to the Chaitanya Mahaprabhu to Puri. But Mahaprabhu is sending him back. But when Nityananda Prabhu did Kirpa upon, then he went to Puri and Mahaprabhu never tell to go, because if Guru is not there, without Guru, directly we will go to Bhagwan. Bhagwan will not accept us. И Рагунат Дас Госвами, он получал общение с Харидасом Такуром, и по этой милости он получил общение с Нитянандой Прабху. И Рагунат Дас Госвами много раз приходил в Пури к Господу Чайтани и хотел остаться с ним, но каждый раз Господь Чайтани отсылал его обратно. Но когда Рагунат Дас Госвами получил благословение Нитянанды Прабху, получил его милость, то тогда Господь Чайтани оставил его. И это пример того, как если Гуру дает нам благословение, тогда Господь нами доволен, и Он никогда нас не прогонит от себя. So once Advaita Acharya Prabhu was having very good relations with the Haridas Thakur. И у Адвайта Ачарьи были очень хорошие отношения с Харидасом Такуром. So one he did some shrada at home. Shrad. И однажды Адвайта Ачарья And he проводил called церемонию the Шрад. thousands and thousands of Brahmana. He invited. И он пригласил 1000 брахманов. And he also invited the Haridas Thakur. И он пригласил туда Харидаса Такура. Haridas Thakur and Advaita Acharya, they have the same guru? Same Guru? Yes. Madhavendra Puri? Which no. Haridas Thakur was not having that. Understand? Only Advaita Acharya Prabhu. Understand? And Ishwar Puri Pad. Ishwar Puripad. They were the same. Ishvara Puri? Yeah. Ishvara Puri also and Haridas Thakur, they have yeah. the same guru. No, Ishwara Puri and Advaita Acharya. Advacharya. Yes. Oh, Ishwar Puri and Advaita Acharya. They had the same guru, Madhavendra Puri. Haridas Thakur? Haridas Thakur actually, he was the Brahma himself at that time. This is not declared as who was, but he was, you can say that all these are his gurus, the Roop, Sanatan, understanding. He accepted them who was but because he was directly sent by the Chaitanya Mahaprabhu, understanding what I told you before. But who is his direct in by which guru he was initiated, this is not so much declared. Yeah. That from where he took, but because the Mahaprabhu gave him the designation as the Namacharya, Yeah. because so many other exalted Vaishnavas are there, understanding. So Mahaprabhu declared the Krishna, the Supreme Person of Godhead himself. So we are not going that side that from whom he took the at that time
But he can be from the same line, same our line. И мы говорили о том, кто является гуру Харидаса Такура, и на самом деле в истории его гуру не провозглашается, не говорится, кто он. Потому что на самом деле сам Харидас Такур, он принимал своими гуру Рупу и Санатан Госвами, но более того, сам Господь Махапрабху провозгласил Харидаса Такура Нама Ачари, то есть этот титул ему не кто-то дал, а ему сам Господь, Верховная Личность Бога, наделил его этим титулом, провозгласил его Нама Ачари, то есть... Because definitely he is having guru, but this is not mentioned because since very childhood he came in contact of somebody. So he was initiated at that because since very birth he was chanting Harina. Он с самого So, but детства this is, повторял Харинам. not mentioned in the Shastra. Не говорится, So, где он. elaborately. So now all the Brahmanas came because this Advaita Acharya Prabhu has prepared a big feast. Understand? И в Адвайтачаре он, значит, церемонию Шрадху проводил и пригласил много-много брахманов, и они все пришли. So Haridas Thakur has to come from Phulia is one place if you have gone to. It's near Shantipur. Haridas Thakur came little bit late. И чуть-чуть позже, спустя какое-то время, пришел Харидас Такур из места, которое называется Пхулия, он пришел в Шантипур, в дом Адвайтачарьи. And what Advaita Acharya Prabhu did? He gave him the man asana. И он что сделал, Адвайтачарья? Он Харидасу Такуру дал самое главное сидение. Understand? Он его усадил на самое почетное место. So Brahmanas become very angry. И все брахманы очень рассердились. He is a Muslim, he is from a Muslim И они family. говорят, эй, слышишь, он из семьи мусульман. And he gave the man asana of the Brahmanas which are supposed to give to the Brahmanas. And he gave him. И он We are усадил not его. going to take care anything. И он усадил этого мусульманина на самое почетное место, то место, которое он должен занимать самый возвышенный брахман здесь среди нас. Мы вообще не будем ничего вкушать в доме Адвайта Ачарьи. Immediately they actually to one another they talk to one another and they thought we will leave this place because what he will do if all we will go, he has made the feast for the thousands and thousands of people, so it will go all in vain and he will not let us leave. Understand? He will come catch our feet, then we will come back. И они сказали, они между собой стали говорить, мол, давайте, все, уходим, потому что что произойдет, если мы уйдем? Адвайта Ачарья приготовил пир на 1000 человек. Если мы уйдем, то все приготовления, они просто впустую пропадут, и тогда он придет к нам и попросит нас вернуться, чтобы мы пришли. All the Brahmanas are leaving. Thousands and thousands. И Not все one, эти брахманы, с 1000 брахманов стали уходить. Understand? And Advaita Acharya Prabhu is not seeing toward them. Understand? He is doing his work. Адвайта Ачарья Прабху даже не стал их But when they are провожать. leaving, this is no prasadam time. Understanding? This is the prasadam time, and the good fragrance is coming to their nose. And so much dishes are prepared there. Here hunger is also there. And but they made a plan that he will come and catch us, then we will come back. But Advaita Acharya Prabhu didn't went И to their все эти брахманы стали уходить, а Адвайта Ачарья даже не стал их провожать. И в этот момент запах всех этих приготовлений, он стал доноситься до обаяния этих брахманов. И они все чувствовали голод, и они все уходили, и они думали, почему он не приходит и не зовет нас обратно. Then Haridas Thakur became crying and crying. А Харидас Такур стал вдруг Yeah, плакать. Advaita Prabhu, what you did? I am a fallen soul, and you just denied the thousands and thousands of Brahmana on my behalf. What you did? И Why тогда, you did this? и тогда Харидас Такур стал ругать Адвайту Ачарью, что ты натворил? Я падшая душа, и ты ради меня пренебрег почтением, уважением ко всем этим брахманам, они все стали уходить, что ты натворил? So much bhoga will prepare, it will go all useless. Столько ты приготовил, Why you did this for me? такой Who пир am I? приготовил, да, и все, такой пир приготовил, все впустую, все ради меня, зачем ты это делаешь? And Advaita Acharya Prabhu, there is a great lesson. We should understand all these things. И тогда Адвайта Ачарья, он сказал одну вещь, и это очень большой урок, очень If we важный will урок, который make мы the сегодня all поняли. equal, the sannyasis are coming from Navadip, from Vrindavan, from Mayapur, and we are saying all equal, all Vaishnavis are equal. No, we should keep in this mind. According to their standard, if we will not behave, then we will commit the offenses.
This thing is very much lesson И here. внимание, вот это очень важный урок, который преподает нам Адвайта Ачарья, что вайшнавы приезжают отовсюду, из Вриндавана, из Майяпура, из разных священных мест. Но что, мы должны думать, что они все одинаковые? Нет, мы должны почитать каждого в соответствии с его уровнем. So sometimes I'm saying that, or all are Vaishnavas, all are not Vaishnavas. Иногда я слышу, да все вайшнавы, We все have to вайшнавы. see. Не все According to Rupa Goswami вайшнавы. Pad in the Updeshamrit, Да, he в is telling there. Упадешамрите Рупа Госвами According to their говорит, standard, we согласно have to serve them. Упадешамрите, есть стандарты, Otherwise, уровни. there are the chances to commit the И offense. нужно почитать каждого вайшнава в соответствии с его уровнем, иначе мы будем совершать So what оскорбления. Advaita Acharya Prabhu is saying that Haridas Thakur, if I will give you the prasadam, if you will do seva, I am feeding the koti brahmanas, the millions and millions of brahmanas, just feeding you because you are a Shuddha Vaishnava. And these the 1,000 brahmana has gone, nothing has happened. Understand this point. This is very much important point to И note. Адвайта Ачарья сказал ему, о, Not Харидас Такур, даже если я вот тебя накормлю, то я таким образом десятки миллионов брахманов таким образом накормлю. Посмотри, они все ушли, ничего не происходит. А если я тебя накормлю, то десятки миллионов брахманов будут довольны и сыты. Потому что ты Шудда Вайшнав. Вот такой очень важный урок преподает нам Адвайта Why Ачарья. you are crying? Почему Why ты you are crying плачешь? for them, useless people? Ты что, из-за них плачешь, за этих бесполезных, бессмысленных людей? Understand? Just giving you prasad, you will take Mahaprasad, and if you will go, if I will, what to speak of the 1,000, 2,000 brahmanas, if I will feed even the 100,000 brahmanas, nothing will happen. Да, и, Because they are not the pure Vaishnava. да, и даже если я накормлю They are not in the Krishna consciousness. тысячи They are брахманов, just Brahmana by caste. да, они просто What will happen брахманы, with that? они просто брахманы по своему рождению. Если я их всех накормлю, они все просто обычные люди, брахманы по рождению. Мне никакого блага не будет, ничего не будет. Но если я тебя накормлю, то я таким образом совершу очень Then важный all the поступок, Brahmanas are благодеяние. going there, they are seeing back that Advaita Acharya Prabhu will come, that Advaita Acharya Prabhu not coming. И они все стали смотреть, эти брахманы, там There is Адвайта the Ачарья hunger идет, also, and идет they are возвращаться или thinking нет. that no, we have done very big mistake. И тогда эти все Да, брахманы, да. они подумали, наверное, мы совершили большую ошибку. Understanding? He has done right what he has done. Походу он He has совершил done. что-то Then правильное, мы не they self are поняли. coming back. Advaita Acharya Prabhu, they are И praying. они Prabhu, все we are голодные not пришли taking назад и prasad. стали просить, пожалуйста. Then they sat all the Brahmanas and they were given the prasad, everybody gone. И Understand? тогда он дал им всем просад, и они все ушли. So one day there was a great storm in the area. Great storm. В Шантипур. Shantipur means great. It is raining very heavily, and air was in such a way that in everybody's house the water enters. Oh. Water enters, Yeah, that's and the- nobody is having the big hoses are there, but nobody is having the fire in the house. Understand? Because at that time there was not the matchsticks. Understanding? At that time, they were taking if at your house there is fire, no fire is They there, had you are been going to keeping his the house, fire. or you are bringing from that house, and you are. And they had been keeping the fire in Yeah, the place. under that, yeah. И однажды в Шантипуре случилось огромное наводнение, был ужасный дождь с ливнем, шторм был, и вода так поднялась, что она зашла в дома и потушила все камины, все очаги в домах, и во всем Шантипуре не было огня. So they went to the cottage of this Haridas. What they came to the Advaita Acharya Prabhu also, and saying the fire. We are not getting fire at any house. What we will do? How we will prepare our dishes and how we will eat? Then Advaita Acharya Prabhu. Shantipur Vasi came to Yeah. So Advaita Acharya Prabhu, at my house also no fire is there. At my home no fire. So let us come with him. He took all those Brahmanas with him and going to the cottage of the Haridas Thakur. Oh. And Haridas Thakur is sitting. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. And in front of him, a small deepak is burning, and they get the fire from him. There he showed that you are having the ego of the Brahmana. You can see the Haridas Thakur. So much staram is, but nothing happened with him. He is in small cottage. You are having the big houses, but no fire, and he is having. There is no effect.
This is the power of devotion. This is the power of Harina. И все жители Шантипура во главе со всеми брахманами, они пришли к Адвайте Ачари, и они говорят: у тебя тоже что ли огня нету? У нас ни у кого нету огня, что нам делать? Как мы будем готовить еду? И он говорит: ну пойдемте к Харидасу Такуру посмотрим. И они пришли в эту маленькую хижину, где жил Харидас Такур тогда. И он сидел, повторял Хари Кришна Махамантру, и перед ним горела маленькая-маленькая лампадка с огнем. И тогда они все взяли огонь из этой лампадки, и Адвайта Ачарья говорит: вот посмотрите, сила преданного служения, сила повторения святого имени. Вот она. Understand? So during that time, One moment. Он сказал, что посмотрите, у вас у всех большие дома, у вас там очаги все высоко, но все равно вода поднялась и всех вас затопила, а он в маленькой хижине сидит, и все равно вот перед ним, пожалуйста, огонек горит. so there was one person. He was a magistrate of that time. Means he was in administration. He was a big personality. Okay. Understanding? So Official, some official. the people, he saying, because no Haridas Thakur is so famous there, because no these Brahmanas who were before the against him, they are seeing his glory and they are going to Haridas Thakur and just taking his food. Thus, Prabhu, we have done a great mistake, great offense against you. Please, you be merciful. And they going, hearing Harikatha all the time, taking his food dust. And no Ramchandra Khan, that I am telling you, he become very enemies to Haridas Thakur. Eh? He is a Muslim and he is just an ordinary sadhu, and people are going and touching his feet, and I am a great administrator. Nobody is coming to me. That I have to make a plan to just punish him. Understand? И Рамачандра Кхан. Yeah, Ramchandra Khan. И в то время там в том районе жил и работал такая личность по имени Рамачандра Кхан. Он был работником администрации местной, можно так выразиться. И он увидел, то есть он стал очень сильно завидовать, и у него было очень враждебное настроение к Харидасу Такуру, потому что он увидел, что все эти брахманы, которые раньше приходили к нему и общались с ним, они теперь стали приходить к Харидасу Такуру, и они все изменили свое настроение, отношение к нему. Они раньше думали, что он мусульманин, и они из низшей касты, из мусульманской семьи, и они были враждебно настроены к нему, а теперь все эти брахманы приходят к нему, просят у него прощения, берут пыль с его лотосных стоп, а его Рамачандра Кхана вообще позабыли, и никто не к нему приходит. И Рамачандра Кхан, он стал испытывать очень враждебные чувства к Харидасу Такуру и решил его проучить, каким-то образом наказать. So he made a plan. Because for sadhu, what you will do? Here they are having no dealing with the worldly people. They are doing their harina. What you will do bad to them? Understand? So he made a plan and he called for the prostitutes. Understand? All the prostitutes. And he selected one. One very young and very beautiful prostitute he selected. That you have to go to him, I will give you a lot of money. And you have to just keep him, bring him down. Seduce him. Yeah, seduce him and bring him down. И тогда Рамачандра Кхан, он придумал такой план. Он вызвал одну очень красивую куртизанку, молодую, юную, и сказал ей, что ты должна пойти, потому что как садху, этот стал Рамачандра Кхан, он стал думать, как садху, как испортить репутацию садху, потому что у них ничего нету, им ничего не нужно. И тогда он подумал, что вот я придумал хороший план, и он вызвал эту куртизанку и сказал, ты должна пойти и соблазнить Харидаса Такура, и тогда все увидят, что на самом деле он падший. So then her name was Lakshmi Hira. Ее звали Лакшми Хира. Lakshmi Hira means he was having the diamond of the lakhs and lakhs of rupees on his Лакшми Хира означает, что на ней были украшения на миллионы рупий. Understand? So Lakshmi Hira means diamond. Hira, diamond. Lakshmi means lakh. Lakshmi. That is what her name was. Lakshmi. То есть ее имя Лакшми, оно имело в корень лакх, то есть сотни тысяч.
да, Лакшми, а Хира это бриллиант, то есть ее имя происходило, что она значит, она миллионы бриллиантов. So he's saying to Ramchandra Khan, you don't worry. Just in one night I will bring him down. И она ему сказала, и это Лакшми Хира сказала Рамачандру, Рамачандр, как его? Ramchandra Khan. Рамачандр Хану сказала, не переживай, говорит, я его за одну ночь соблазню, и все увидят, какой он на самом деле. Then he is saying that I will give you, I will take you my man with you, so he will remain hiding, and you will go to meet him. Then he will catch you red-handed. So he will be Yeah. witness. Witness. И тогда Рамачандра Хан сказал, вместе с тобой пойдет один мой человек, потому что он должен засвидетельствовать, что когда он соблазнится тобой, то он выскочит и, как сказать, с поличным вас поймает. Understand? Then she was also very witty. She told that no, at this time if you will send somebody, it will create a problem, and he will not going to meet me. One time, let me to meet with him, and then next time I will take your man. With Но это Лакшми Хира, она тоже была очень такая, изворотливый ум у нее был, и она сказала, нет, говорит, первый раз не надо своего мужчину, своего человека посылать. Первый раз я приду, его соблазню, он будет со мной, а потом во второй раз, когда я приду к нему, тогда придет твой человек и поймает нас с поличным. So she went, and going, there was the Tulsi, paying dandot to Tulsi, understand? And she is telling to the Haridas Thakur, Haridas Thakur, he is chanting, and she is saying that I have come to have your association, understand? Because you are so handsome, and you are having a lot of qualities, and who lady is there that hearing about you and she will not be attracted by you? Understand? So И I она have пришла, come to associate with you. и она пришла к Харидасу Такуру, и там Just была show your Туласи. association to me. Да, и там была Туласи, и она поклонилась Туласи, и обратилась к Харидасу Такуру, она сказала, о, Харидас Такур, я слышала, ты такой красивый, ты такой привлекательный, у тебя столько прекрасных качеств, и какая женщина, услышав о твоих качествах, не будет привлечена тобой, поэтому я пришла искать общение с тобой. So Haridas Thakur said, okay, no problem. For me, this is no problem. I will give you the sangha, but you sit because I have to chant the required round 3 lakhs round I am doing daily. Let me complete it, and then I will fulfill your desire. И тогда I will Харидас- give you the association. Да, и But тогда- what association? What she is thinking and what association he will give, he knows very well. That was different kind of association they were I thinking. guess. И тогда Харидас Такур сказал, да, конечно, я дам тебе свое общение, поэтому, пожалуйста, но у меня есть распорядок дня, я должен сейчас повторить свои 3 лакха, то есть 192 круга святых имен, поэтому, пожалуйста, ты сейчас подожди, я повторю, и тогда ты будешь со мной общаться. Но то общение, которое она имела в виду, и то общение, которое он имел в виду, это они имели в виду разный вид общения. Вот. Но в любом случае он попросил ее подождать, пока он не закончит свой распорядок дня, не выполнит и не повторит свои 192 круга. But chanting and chanting, no, it is morning. И вот он стал повторять, She и is sitting. уже утро, а она сидит. But in morning, what will happen? Then he is just with folded hand. Lakshmira, he is saying her that actually my rounds are not completed today. Just forgive me. And you come again today, and today definitely. So he said to Lakshmi, Yeah, he said. What did he say? He said that this night because I couldn't complete, I gave you the word that I will fulfill desire. But my round is not complete because I have taken a vow. И вот ночь закончилась, наступило утро, и он очень смиренно извинился перед Лакшми Хирой и говорит, извини, вот ночь закончилась, а я еще не закончил свои повторения святых имен. И ты понимаешь, я дал обет повторить святые имена, поэтому приходи вечером, хорошо? Я повторю свои положенные мне святые имена, сколько я дал обет, и как раз ты придешь, и мы пообщаемся. You come again today, and definitely today something will happen. И на следующий день He came next day, she came and in. the same case the next day also. И на следующий день то же самое, и потом опять то же самое, каждый день одно и то же было. Morning is there, and Наступало утро,
И Харидас Такур все еще повторял свои святые имена. И So 3 days gone. так 3 дня прошло. Then, but he told that you have to hear. He's sitting. There is no any chance. She is hearing and hearing. Но For ей 3 делать, days. да, This is the sadhu sangha. но ей If you will делать нечего associate было, with да. the pure devotee, this result will come to you. Understand? Но делать ей нечего было, и он ей сказал, ты посиди, послушай. И ей делать нечего было, поэтому она сидела 3 ночи и просто слушала, как он повторяет святые имена. И это садху-санга, это была настоящая садху-санга. So, by the association of just 3 days, a prostitute completely got converted. Completely her mentality got changed. И всего лишь за 3 дня эта падшая женщина, она полностью ее сознание изменилось And вообще. on the 4th day, she came very in simple dress without any tip top. И на 4-й день, на 4-й вечер она пришла в полностью вообще простом платье, без каких-либо украшений, без макияжа. And she fell at the lotus feet of the Haridas И Thakur. она упала к его лотосным стопам. Thakur, please forgive me. И она сказала, Такур, пожалуйста, прости I have been меня. sent by the Ramchandra Khan and Меня he прислал told Рамачандра all the Кхан. details that why she would have come and she confessed. И она accepted. призналась ему, она рассказала ему все, что задумал Рамачандра Кхан. So Haridas Thakur is telling that I know everything. И Харидас From the Такур very сказал, first day. That you haven't come yourself, you have been sent by somebody. Otherwise, what you have to do with the sadhu? Understanding? Because I'm not having a lot of money. You people are doing your business for the money. But you know that no money is there. That means you have been sent by some plan. I understood when you entered here. И Харидас Такур сказал, что как только ты пришла, я понял, что тебя кто-то подослал, потому что вы обычно, девушки вроде тебя, они общаются только с очень богатыми людьми, вы не ходите к садху, потому что садху бедные, что с нас взять. Поэтому, как только ты пришла ко мне, я сразу понял, что тебя кто-то подослал, кто-то что-то замышляет. So, then she is asking for that, Prabhu, I want to take the Harinam. Give me please Harinam, be merciful and forgive my offenses. И она сказала, о, Прабху, пожалуйста, дай мне посвящение в Харинам и прости мои оскорбления. Then Haridas Thakur gave her the mala. И Харидас Такур He дал ей четкий. gave her that cottage to her. That you sit here, no? And He gave her but cottage. before he told that what the money you have earned by this Job. this job, this bad business, Yeah. understanding? You have to give this money to the brahmanas and to the So he gave her a house, small yeah. cottage. That cottage he gave. И он... And he told you have to shave your head. Oh. You to a young girl, if you will say that you have to shave your which girl will be ready for that? hairs, yeah. But she will do this. But this is our faith towards the Vaishnava. That faith will dwell. You can do anything. Even the people you have seen, they have cut their heads even. Understand? Because they know that what is better for them. Understand? She went immediately. She shaved her head with in a white color, the whole one color, up and down. She came in one color in front of Haridas Thakur with shaving head. And he gave her the Harina and he told her to chant the daily. И в общем, он дал ей малу, он разрешил ей поселиться в домике рядом с его жилищем. И он ей сказал, что все деньги, которые ты заработала своим тяжелым трудом, нечестным, неблагоприятным, ты должна все эти деньги, все богатства раздать брахманам. И более того, ты должна обриться, ты должна побрить голову. А для девушки побрить голову это большое, так сказать, препятствие, да, это тяжело для них. Но она немедленно сделала это, она раздала все свои богатства, она оделась во все белое с головы до ног, то есть не было вообще никаких цветов на ее одежде, только белая одежда. И она побрила голову, и она предстала перед ним, и тогда он дал ей святое имя, и она поселилась возле него. So she is sitting in that cottage, she is chanting 3 lakhs Harinam. Yeah. Haridas Thakur immediately left that place. No, you can sit, I will also hear and you will also. No. He left the place immediately. Understanding? And he gave this cottage to her. And she is chanting 3 lakhs name per day, as her Gurudev was doing. Understanding? And Se Vaishya Holo in the Chaitanya Charitamrita. Se Vaishya Holo Param Mohanti. She became a great saint.
that prostitute become a great saint. And Bodo Vaishnu darshan te jayante. And big Vaishnavas, top class of Vaishnavas are going to They do pay Dandvat obeisances, and to take the food dust. Understand? Such a Vaishnava. И в чате- Nobody is saying that she was a prostitute because never do this. Sometimes you can see that some people were doing some illegal work, some crimes even. But if they have become the Vaishnavas, who never criticize that before what they were, because they have become the Vaishnavas now. So you have never. Nobody is saying that she was prostitute before. Everybody says she has become a great Vaishnavi, So they were all respecting her. И она стала великой вайшнавой, она каждый день... Дело в том, что Харидас Такур, когда она поселилась там, Харидас Такур, он сразу же оставил это место, он ушел жить в другое место, а она, по примеру своего духовного учителя, стала каждый день повторять 192 круга святых имен, и она очистилась полностью, и вайшнавы приходили к ней, и брали пыль с ее лотосных стоп, и никто никогда не говорил о том, что она раньше когда-то была проституткой. И дело в том, что иногда люди, они могут заниматься каким-то нечестным бизнесом или даже совершать преступления, но если они станут чистыми преданными, никто никогда в жизни не будет говорить и упоминать, кем они были раньше, потому что таким образом они изменились полностью. Maybe time. So today we can. Yeah, that is. I have to hold my job. With me.